チンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチンチ Прекрасный вариант. Peugeot 300 с двигателем 1.2. Это тоже новенькая Peugeot. Пробег 20 км. Landi Renzo Italia и гипсовый газ. Двигатель трехцилиндровый 1.2. Очень компактный, очень экономичный. Landi Renzo. Это редуктор ЛИ-02 да? Форсуночки установлены непосредственно за коллектором здесь. Тут сделано все очень компактно, то есть блок управления стоит за аккумулятором, форсунки за коллектором, редуктор, все в гофре, все уложено, упаковано, всегда в лучших традициях от VIP-сервис-газ. То есть качество максимальное. То есть ручная работа, можно сказать. Это самое лучшее качество, это когда ручная работа. То есть это вот компания «Всерез Газ». Вот так делают. Заправочное устройство в этом автомобиле устанавливается непосредственно под бампером. Это под европистолет. То есть вы везде без труда заправитесь, в любой точке мира газом. Будете экономить. Перейдем к багажному отделению. Здесь у нас находится баллон. Но так как это Peugeot, это очень продуманный такой автомобиль городской. То есть тут есть определенный э, нюанс. Смотрите, баллон стоит. И еще сколько места. Здесь можно спрятать любые вещи. И при этом, когда мы тут спрячем какие-то вещи, закрывается пол. У нас еще, посмотрите, какой огромный, вместительный у нее багажник. Ну, Для города просто супер, для работы. Теперь выйдем, прокатимся по дороге, посмотрим, насколько этот автомобиль экономичный в городском цикле. Так, мы на мощном экономичном малыше Peugeot 301, новеньком, пробег 90 километров, выехали в город. Чтобы посмотреть, как он динамично себя ведет на дороге. Сейчас мы приостановимся чуть-чуть, для того, чтобы интенсивно разогнался. Я думаю, что очень даже неплохо поедет. Так, Машинка пошла. Но я вам скажу честно, для 1.2 просто потрясная динамика. Динамика просто потрясная вообще. Такой очень экономичный автомобиль. У нас недавно был на видеообзоре автомобиль такой же 208 пыш вот, тоже на роботе и скажем так он у нас только комплектация как бы была богаче чем это такой бюджетный автомобиль но при этом он нас поразил расходом то есть средний расход 6,1 показывал автомобиль то есть я думаю что до 8 газа в городе вложится железо может быть даже чуть меньше то есть этот автомобиль будет показывать такие же результаты это рабочая лошадка отличная то есть удобный а робот, он не потребляет много, то есть набирает от мотора мощность. За счет этого очень хорошо, экономно можно ехать. Плюс динамика, все-таки мотор слабенький, но он экономичный и довольно-таки живой. Плюс газ, экономия. То есть это из разряда того, когда, из разряда тех автомобилей, вернее, когда вы едете дешевле маршрутки. Это вот этот автомобиль. Плотное движение сегодня Мы сейчас выедем еще раз Интенсивно разгонимся Сейчас я просто отсюда палку Потом подснимем Сейчас проедем будет. Так, посмотрим еще автомобильчик такой резкий старт уверенно уверенно идет смотрите что, что еще нужно экономично хорошо быстро автомобильчик разгоняется просто супер коробочка хорошо работает очень очень уверенно очень стабильно Итак, Peugeot 301, новенький, с гарантией, с гарантией завода-изготовителя, с гарантией от VIP сервис ГАЗ трехлетний, с оборудованием газобаллонным Ландерензо, Италия, VIP-сервис ГАЗ официальный дилер Ландерензо на территории Харьковой области, единственный, вот, и это залог счастья, экономического счастья. Всем спасибо.